Зато булав через стрельнуть. Оно не стреляет, эти дрова не стреляют. Это береза стреляет. Папа, что вы... Смолистые стреляют. Это ясень, да? Да. Ясень, дуб. Дуб, ясень. Вот такой вот первый огонь. Да? Именно с дровами. Мама, теперь я буду смотреть. Пусть разгорятся, А ведь я, нормально. мама, тоже хочу. Так, подожди-ка. Принеси, ты можешь твои бумажки вырезал. Подожди-ка. Папа, вот это надо? Папа, вот это надо? Да. Бумажку. Вон под низу есть бумага, не надо. Не надо, бумаги тут хватает. Это на другой раз. Вон в это, в нишу положи бумагу. Вот такой вот. Ну что, нормально? Супер. А? Камила, отойди, отдавать. А если еще чурбачки дубовые?